Привет, я Ира и добро пожаловать в Логово интроверта. Сегодня я расскажу про серию марок с парусниками, которая была выпущена в Северной Корее. Вот на первой из марок этой серии парусник Горхфок, который сошел со стапелей в 1958 году. Этот корабль, кстати, стал вторым с таким названием за всю историю немецкого флота. Первый Горхфок к тому моменту уже почти 10 лет ходил под советским флагом и с именем «Товарищ». Этот же корабль был построен по аналогии с ним, по его же чертежам, и был не очень похож. Два одноименных немецких корабля встретились на парусной регате в 1974 году. Победу тогда одержал «Товарищ». Кстати, именно он и изображен на второй марке из этой серии. Вот такой вот красивый учебный парусник. Этот корабль сошел со стапелей в 1933-м. Сегодня его можно увидеть на причале немецкого города Штральзунд. Я думаю, когда закладывали второй Горхфок, не думали, что первый когда-нибудь вернется в Германию. Итак, «Товарищ». Этот корабль, который после Великой Отечественной был передан Советскому Союзу в качестве репараций, стал вторым кораблем с именем «Товарищ» уже в советском флоте. Про первый корабль с таким названием и про этот корабль я подробно рассказывала в видео про учебный парусный флот. А второй «Товарищ» за свою почти 90-летнюю историю успел и поучаствовать в Великой Отечественной. Его затопили, потом через несколько лет подняли, отправили в качестве репараций в Советский Союз. Он совершил несколько кругосветок, успел сняться в кино. Сегодня это часть истории, и его можно увидеть на причале города Штральзунд. Кстати, интересно, что именно недалеко от этого города в самом конце Великой Отечественной этот корабль был затоплен. Следующей маркой на ней французский парусник Белла Полли. Вот так вот выглядит этот корабль. Построен в 1932 году. За его постройку, как аналог, взяли исландскую шхуну. Двухмачтовый деревянный корабль, на таких кораблях очень часто выходили рыбаки в Атлантику. Этот корабль, если перевести его название, то называется «Красотка». Но если вбить в любой онлайн-переводчик «Белла Полли», мы по-русски увидим «красивая курица». И вообще это не случайно. Французы когда-то давно, когда видели на улице красивую девушку и хотели с ней познакомиться, то вслед ей кричали «Белла Полли». Вот такая вот интересная история. И вот этот красивый парусник, возможно, именно поэтому решили назвать именно таким именем. Следующая марка, и на ней Сагриш 2. Вот такой вот интересный парусник, который тоже построен в Германии по проекту Горхфок. Сошел он со стапелей в 1937 году и планировался как учебный корабль, но до начала Второй мировой успел выйти в море только дважды. После этого он стал стационарной базой, учебным центром, и в море не выходил практически до конца 1944-го. Когда все-таки он отправился в рейс, то сразу же получил сильные повреждения и до конца войны в море не выходил.
А после много лет переходил из рук в руки, пока не оказался в Португалии, где ему решили присвоить имя Сагриш. Но дело в том, что под этим именем уже ходил один парусник под португальским флагом. Поэтому, чтобы не было путаницы, этот парусник стал Сагришем II. Следующая марка, и на ней корабль, который немножко не вписывается в эту историю. Это довольно древний парусник, это торговое судно. Написано, что это эпоха Карио, 918-1392 год. Поскольку ничего удивительного здесь нет, поскольку это серия корейская, северокорейская, а эпоха Карио – это одна из самых ярких, самых продуктивных эпох в корейской истории. Кстати, Карио, от него и произошло название современной Кореи, то есть современное слово Корея. Само же слово Карио произошло от корейского названия Кугарё, то есть так называли местность на востоке корейского полуострова, которую тогда занимало это государство. И торговое судно здесь абсолютно не лишнее, потому что именно в этот период, в эпоху Карио, эта территория Кугарё была центром торговли всего Ближнего Востока. Ну и последняя марка. На ней парусник «Дар молодежи». Он был построен в 1981 году в Польше. И он не просто так назван «Дар молодежи», это именно дар, потому что корабль построен на деньги, которые собрали молодежное движение. Этот корабль, он стал одним из самых больших парусников в Польше, длиной 109 метров. Что интересно еще, он стал продолжателем, правопреемником другого польского парусника Дара Поморье, который как раз свой последний рейс завершил свою карьеру как раз в 1981 году, когда сошел со стапелей Дар молодежи. Ну и на сегодня это все. Спасибо за внимание. С вами была я, Ира. До новых встреч!